Так, всем здорово. Сегодня катанул весьма и весьма классный боёчек на объекте 277, где я получил мастера, сделал воина, ну и накидал так не слабо урония. Так что всем приемного перегляду, попкорн по желанию, пивас тоже. Короче, дивимось. Катал и боёчек взводом, Забыл в люк насунуть на ухо, чтобы было лучше, чутно. Так, ну пока лычу, что скорости хватает. Занять позицию. Сюда налево, заныкаться за камешек. Затестить как раз бронюшку 277, что он может, что не может. Так, тут у нас где-то первая жертва, ползет судя по забору но сюда пихаю сразу кумули, чтобы можно было в щеках дырки делать, пока что брохи мимо. Так, это втанчил. Ждем, он же ж, думаю, что он тоже с броней. Я думаю, если одну тычку танканул, значит затанчите все остальные. А там в вот эту хер там он что затанчит. Сейчас будем отсасывать прощение. Так, 536 в масочку тыц. Мясо у вас пока не выглядывает, сиди там себе тихенько. Так, ну и тут я думал выскочить дальше, но тут нарисовался щедрый желающий. Думаю, подставить маркер по намечению. Ну, тут золотило красиво, конечно, но Альфа-368 як то выглядит совсем по-детски. Так, две дырочки в маске уже есть. в броню. Вот когда в хлебало попадаешь танку, прямо в хлебало, где в его как раз вся броня находится. Тобе, сука, система кажет. А ты не в броню, блять, Понимаешь? Что-то давил там. Картон на морде, а не броня. Вот интересно бы знать. Так, попутно я тут ЛТшечку еще подсвечу и потроху. Я от этого все думаю, як она мне не начала в борт накидывать, та ЛТшечка. О, мясо успались. Надо не упускать этого момента дырочку ему сделать. Опа. Вошло. Но тут на похерах. Я думал, буду размениваться. Его нельзя сильно далеко пускать Щеки в его дырявы. Еще одна за щеку мышки. Так, тут мой соплеменник решил. Тоже дырок ему поднаделать слегонца. Так, хорошо. Так, итого 4 кассы марки уже имеем. Не отходя от кассы. В ангар. Так, это тоже сейчас буду в ангаре. Хорошо. Фланг тяжей мы тут разгрузили. Ну тут думаю чего буду выглядывать, чи не. Ну короче, решил взводом ломиться дальше. вертухами не прокатила. добивать. Бабаха, то, что там стоит, совсем, конечно, мне не это не сподобалось. Потому что, как раз, если прокны все 1929, я им отдам. Кумули уже все выстрелил, осталось одни ББшки. Думал сначала фугас зарядить, а так короче. Подумал, решив, что похер, хайлайтить ББшка. Цел Так, и тут были варианты Ехать на бабаху, подставляться под ТВП Что изначально я думал, но ну, не успел Осталась ТВПшка, вот я еду Ее наказывать Мимо, каточек Пробил Не пробил, а разум Короче, ну, это нормальное явление У ТВПшка одна тычка с барабана Сейчас подтараним его И добить нахер Есть контакт. Так, 600. Ну и тут я очковал, что тут где-то в кустиках стоит долбанный 155-й фош, який харкается по 938 время от времени. Вот. На желание наживы не дало стоять на месте. Так, я тут Шнобель высунул сначала легонько. Вроде нема никто. Раз, два, три, четыре, пять. Я иду тебя искать. Сначала подумал, что он может АФК-шный тут тусуется. Но походу нет. Тут пока я сводился, поймал лампу, к сожалению. В заднюю я тут попал. Надо ныкаться за домик. Но я думал, что домик тебе не ломается ни хера. А он, сука, ломается. Ну, тут надо досводиться было по-любому. А тут я понял, что дело пахнет моими этими пенисами, блядь. Так, 600 есть. Думаю, ну он, если ББшечка он все, все равно ничем не пробьет. В итоге домик надо ему сначала бы домик развалить, а потом я его думав добью, но не успев трохи. Так, лечу дальше. Фаша побачив, что светанулся там хрен з надея на другом конце географии. Так, 7500 мие можу. Спешу, спешу. ХП еще есть, размениваться. Спешу кому-нибудь еще дать. Тут трохи альфа не прошла, но хорошо хоть вообще такая. Короче, вертуха на ходу попала. И на том спасибо. Так, лечу по душу Рина Надо сводиться. Ну, из разряда получать и сводиться. Так, ну фошик заниканий. Думаю, надо хотя бы ще тичечку, коротше, ему дать и все, і буде архевать. Все. Ітого 8774. Супер бой получился.